Здравствуйте! Эфир телеканала «Салям» продолжают ишимбайские новости. В студии Дина Мурзина. Ишимбайцы присоединились к республиканским акциям «Зеленая Башкирия» и «Сад памяти». За один день жители города и района высадили более 900 молодых деревьев. Это саженцы липы, березы, клена, рябины, сосны и яблони. В городе новые зеленые насаждения украсили прилегающие территории учебных заведений, родильного дома, сквера Заки-Валиди и Парка Победы. В сельских населенных пунктах саженцы также высадили рядом с объектами образования и культуры. Мы вышли на этот субботник для того, чтобы помочь городу, озеленение города делаем и Парк Победы. Сейчас мы будем потихонечку озеленять, деревья садить и облагораживать весь парк, чтобы он принял хороший вид. И вот такая вот прекрасная миссия, которую наша администрация создала сегодня. И все мы с радостью садим эти деревья. И сегодня думаю, что этот день очень праздничный для всех. 100 саженцев липы, рябины и клена предоставил городу руководитель садового центра, расположенного в селе Нагаево, Ильнур Валеев. Часть молодых деревьев высадили у лицея номер 12. Так как я родом из Ишимбайского района, для меня Ишимбай – это родной город, поэтому решили подарить 100 деревьев социальным учреждениям, школам, поликлиникам. Этим мы хотели показать определенный пример для предпринимателей, потому что есть необходимость все-таки озеленения городов, все-таки душа болит о том, что где-то рубятся деревья, а нам нужно сажать деревья. То есть это наша задача основная, поэтому мы решили посадить липы, рябины, клены. Жители Ишимбая внесли свои предложения в проект реконструкции площади первооткрывателей башкирской нефти, которую планируется завершить к юбилею башкирской нефти в 2022 году. На мероприятии собрались представители различных организаций и учреждений, депутаты, общественники. Им предстояло внести свои предложения по созданию первичного макета обновленной площади, высказать пожелания. Ольга Валитова с подробностями. Такие мероприятия для ишимбайцев стали привычными. Вот и на этот раз в местном дворце культуры собрались самые активные и неравнодушные жители, чтобы обсудить, какой они хотят видеть площадь первооткрывателей башкирской нефти будущего. Участников разделили на группы. Всем раздали схемы зоны, которую предстоит реконструировать. Представители проектного института из Уфы предложили собравшимся подумать, какой они хотят видеть обновленную площадь, какие объекты предлагают разместить на прилегающей к ней территории. Среди остальных предложений – установка в этой зоне сооружений для занятий спортом. Это турники, брусья, сооружения для воркаута. Но обязательно, чтобы здесь был уголок для спорта. Чтобы люди проходили, занимались, взрослые, дети. Чтобы взрослые, самое главное, взрослые, своим примером показывали пользу здоровой жизни. Потому что дети, подростки, они видят, они равняются на взрослых. Поэтому это очень важно, чтобы в этом парке находились спортивные сооружения. Чтобы, самое главное, оградить детей и подростков от алкоголя. По словам заместителя главы администрации муниципального района Салавата Хайретдинова, цикл обсуждения проекта населением состоит из 3 собраний. На первом будет сформировано техзадание на основе предложений жителей. То ли это будет прогулочная зона, может быть, это будет более активная. Сейчас обсудим. Примерно у нас понимание есть, но в любом случае все действия будем согласовывать и спрашивать население, что они хотят. Дополнительно мы пригласили помимо населения специалистов, экспертов. Это архитекторы, у которых есть опыт работы как раз с общественными пространствами. Специалисты, которые специализируются как раз на обсуждениях публичных. Будем проводить. Будут интересные мероприятия, задания, в результате которых мы должны получить именно то, что хотят люди. После того, как будет сформировано техническое задание, дизайн-проект снова вынесут на обсуждение. Жители внесут в него изменения. Затем должно быть сформировано заключительное понимание того, какие конкретно объекты будут располагаться на площади и прилегающей к ней территории.
У нас стоит задача в этом году получить, до конца лета получить проект готовый, с заключением государственной экспертизы. И в идеальных условиях при наличии финансирования в этом году начать реализацию уже строительно-монтажные и демонтажные работы. Возможно, озеленение, посадку деревьев, чтобы посадочный материал прижился. Точное название проекта реконструкции площади пока еще не придумано, но оно точно будет оригинальным. Запланировано обновление объекта по поручению главы республики Радия Хабирова. Администрация муниципального района подала заявки на выделение средств в республиканские федеральные инстанции. Рассчитывают также и на привлечение внебюджетных средств. Завершить реализацию проекта реконструкции площади планируется в 2022 году к юбилею башкирской нефти. Ольга Валитова, Арсен Рахмангулов для информационной программы. Ишимбайцы приняли участие в республиканском диктанте по башкирскому языку. На этот раз он проходил в режиме онлайн. Проверить себя на грамотность изъявили желание более 1000 жителей города и района. Свои помещения, оборудованные для прямой трансляции диктанта, предоставили в городе местный центр национальных культур, Ишимбайская центральная библиотека и образовательные учреждения. Перед началом диктанта была проведена огромная работа организационная. Мы оповестили всех наших коллег, население, что у нас именно сегодня, 24 апреля, состоится диктант. Так как совпало с общереспубликанским субботником, ожидаемое количество желающих написать диктант у нас немножко поубавилось, но тем не менее люди пришли, пишут, поэтому все-таки мы свою большую лепту внесли, хочется сказать, в это мероприятие. Присоединились к написанию диктанта и сельские населенные пункты. Прошло мероприятие на базе местных библиотек и школ. В селе Петровское Ишимбайского района запланирован капитальный ремонт сельского дома культуры. Заявку на проведение ремонта подали в рамках национального проекта «Культура». Специальная комиссия во главе с заместителем министра культуры республики Гульдар Хамитовой выехала на осмотр этого объекта, чтобы впоследствии сформировать конкурсную документацию. Хотим поддержать, хотим включить федеральную заявочную кампанию. В целом по нацпроекту «Культура», если в прошлом году мы сдали 20 объектов по республике, это и строительство, и капитальный ремонт, и реконструкция. В этом году планируется 22 объекта к сдаче. Вот тоже ежедневно мы выезжаем, ежедневный контроль ведем, освоение средств, в том числе в этом году 35 миллионов у нас федеральные деньги. В прошлом году 50 миллионов было. Вот на следующую тоже планируем не меньше 50, может быть и больше получится. Это очень большая поддержка для сельских объектов. Вот мы сколько по республике ездим, смотрим. Очень, в основном наши объекты культуры, они построены были в советский период, и сейчас они явно износились. И поэтому уже необходимо уже вложения делать, материальные вложения делать. И это очередной объект. Я надеюсь, что по этому объекту мы станем победителями и привлечем федеральные деньги. Ишимбайский дворец спорта принял участников 17-го открытого турнира города и района по самбо и вольной борьбе среди юношей, посвященного памяти тренера, мастера спорта СССР Алексея Джабишвили. Продолжение темы далее. На этот раз в соревнованиях приняли участие около 200 юных спортсменов 10-11 лет из Уфы, Белорецка, Архангельского, Ишимбая, Салавата, Стерлитамака, Кумертау и сельских населенных пунктов нашей республики. Такой возраст мы набираем, мы популяризируем борьбу самбо, борьбу самбо среди подрастающего поколения, так как это прививает воспитание, пригодится в дальнейшем жизни, при службе в армии, кто-то, может быть, выберет работу в правоохранительных органах. Это спортивное мероприятие в Ишимбае традиционно организовывают бывшие воспитанники Алексея Николаевича, для которых он был не только тренером и учителем, но и старшим товарищем, а кому-то даже заменял отца. Один из таких учеников тренера Джабишвили, ставший первым мастером спорта СССР по вольной борьбе, Владимир Стамбулеев.
Несмотря на то, что живет он сейчас в Санкт-Петербурге, каждый год старается попасть на турнир. Если бы, наверное, этого человека не было, то, наверное, бы и ничего бы не было и вот этого праздника, который сейчас проходит. Каждый год я стараюсь приезжать и приезжаю. Ну и не только я, многие другие ребята приезжают, встречаемся здесь. И, приятно здесь находиться, потому что видно, что дело Алексея Николаевича, оно не умерло. Есть ребята, которые продолжают эту линию. Поэтому очень приятно, и я рад приезжать сюда каждый раз, присутствовать на этом празднике спорта и борьбы. Ишимбай на турнире представили воспитанники тренера Александра Визгалова, секции самбо и дзюдо Ишимбайского дворца детского и юношеского творчества и отделения вольной борьбы спортивной школы номер 2 под руководством тренера Евгения Журавлева. Вольная борьба в городе Ишимбае 6-й год. За это время у нас есть и призеры, и чемпионы республики, призеры ПФО, призеры всероссийских турниров мастерских. У нас двое сборной республики 2001-2003 год и 2006 год тоже сборной республики. Двигаемся вперед. Вообще вольная борьба – это популярный вид спорта. Но раньше в Ишимбае много было борцов-вольников. Мы возрождаем эти традиции. У нас тренер был хороший, Джубишвили Алексей Николаевич. Поэтому в честь его мы проводим этот турнир. Турнир проходил в течение 2 дней. Юные спортсмены боролись достойно. Всем победителям и призерам вручили кубки, медали и денежные призы, предоставленные бывшими воспитанниками Алексея Джубишвили. Ольга Валитова, Ильназ Бекузин для информационной программы. Это все на сегодня. Всего доброго. До свидания. Филиал Уфимского государственного авиационного технического университета в городе Ишимбае приглашает всех, кто желает получить качественное образование, востребованное временем. Вот уже 40 лет филиал УГАТУ в городе Ишимбае готовит кадры для ведущих предприятий и организаций Республики Башкортостан и Российской Федерации. Мы являемся филиалом одного из самых престижных технических вузов в России. Филиал УГАТУ в городе Ишимбае готовит специалистов по самым современным направлениям. Для выпускников 11 классов ведется прием на специальности прикладная информатика, форма обучения очное, заочное, 20 бюджетных мест. Автоматизация технологических процессов и производств, 20 бюджетных мест. Конструкторско-технологическое обеспечение машиностроительных производств, 20 бюджетных мест. Электроэнергетика и электротехника, заочная форма обучения. Важная новость. Проходные баллы ниже, чем в 2020 году. Математика – 39, русский язык – 40, физика – 39, информатика – 44. Для выпускников 9 классов прием осуществляется без вступительных испытаний по конкурсу аттестатов. 25 бюджетных мест по профилю технологий машиностроения, который входит в топ-50 самых востребованных специальностей на рынке труда. Филиал УГАТУ в городе Ишимбае поможет всем, кто желает получить качественное образование, стать высококлассным специалистом, устроиться на высокооплачиваемую работу. Сделай свой выбор в пользу ишимбайского филиала УГАТУ, и ты оценишь реальные преимущества нашего вуза. Вы получите диплом о высшем образовании Уфимского государственного авиационного технического университета. Иногородним студентам предоставляется общежитие. За успехи в учебе наши студенты награждаются повышенными стипендиями различного уровня. Главная новость для выпускников 2021 года – абитуриента 100-бальника ждет стипендия размером 100 тысяч рублей. Наш филиал – это отличное решение для тех, кто хочет реализовать свой творческий и интеллектуальный потенциал. Мы находимся по адресу город Ишимбай, улица Губкина, 26. Телефон приемной комиссии 8 347 94 2 88 85 8 917 047 73 14.